Sutra, Yestre, Meneth the Sun. For some hand you to wear. Иди, иди. Выпьем! Выпей до... Са... Не бо... А! Думаешь, умеешь пить? Докажи! Yeah.
Each tarde swan negra, each shalom. The bayor is legal. Did your elder hold for fella? Я перепью даже зубра! Кто хочет убедиться? Эй! Победишь, если... Давай! Вот это! Готовь! Раньше. У меня пересохло в горле.
Что, все? Мне уже по. Заходи еще. Враги были обречены! Еще бы! Против моего-то оружия! Что сегодня предложишь? Это все? Еще увид. Ну, увидимся. Здравствуй. У тебя есть для меня? Ты иди. Помни, эта цель обязательно должна умереть. Убедись, а то всякое бывает. С твоими талантами. Что предложишь сегодня? Не забудь нашу руну верность. Мне пора. До свидания.
близко. Нигде покоя нет. В кустах, значит, прячешься? Носили с умом. Это сделал не разбойник, а опытный воин Сакс. Thank you.
зайдет. А я построил амбар и веду торговлю. Если бы не я, весь ячмень бы просто сгнил. Ой, брось! Все знают, что ты просто завидуешь. Только хвастаешь амбаром, да деньги гребешь. Не смеши. Завидую тебе и твоим немытым дружкам. И больше своей доли я не беру. Я Ячмень в твоем амбаре палит моим потом и кровью! Да, и вот за это ты получаешь долю серебра. Но себе ты берешь больше! Получаешь тысячи, а мне отдаешь пару сотен! Так и надо! Я договорился с покупателем, выплатил налог. Столько времени на это потратил. Эй ты, Дан, кто должен больше заработать? Тот, кто вырастил ячмень, или тот, кто его продал? Кто посеял семя, тот достоин славы и большей части прибыли. Да что за чепуха? Даже человеку со стороны ясно, что тут несправедливость. За свой труд я должен получать больше. Я угощу тебя отличным элем из моего ячменя. Его тут зовут Слезы Себи. Братья недолюбливают друг друга. Так и съесть я рам betwixt Pamprimum, а не Хихоф. Они вечно бронятся. А ведь когда-то ячмень приносил нам радость. Мы восхваляли его и его запах, купались в нем. Привет тебе. Я не знаю, что делать. Я просто полон гнева. Отдышись, выпей и берись опять за работу. Серебро не стоит разрушенной дружбы. Не выйдет. Когда кровь моя кипит, весь мир должен знать. В моих краях знают лишь один способ решить такой спор. Хольмганг. Точно! Будь он проклят! Я ему задам! Отведает он трудового кулака! Свинья! Жаль, что наши родители не хотят дружить, как раньше. Когда не было амбара, а ячмень был общий. Глупо считать, у кого чего больше. На всех хватит. А они грызутся, как псы. А ведь давно забыли, из-за чего подняли лай. Думаешь, я краду у тебя деньги? Это ты крадешь у меня достоинство. Если надо драться, я готов. О, да! Криводу! Что мы превратились? Стали как звери. Чего я говорю? Ой, нет! Нет!
Дети, скажите, ваши семьи раньше так ссорились? Да, бывало. Но, надеюсь, теперь с Клоком пришел конец. Благодаря тебе, хоть и бурный. Спасибо. Он нас всех перессорил. Мы были так счастливы прежде. Так что может, все получится на... Какая-то невидимая сила. Нужно сказать Вуфингам, что он живет среди них, в следах исполинов, гигантских воинов божьих, что служили ему в древние времена. Они оставили следы, чтобы мы впитали его свет. Свет ангелов, что пронизывает всю нашу землю. Он так могущественен. Его любовь приносит мне покой. Я отвечаю на нее благочестием и становлюсь одним из его голосов. Когда с тумака, и все. Одного хватает. Его кулак много встречал дураков. Весь в шрамах и запекшейся крови. Однажды я стану сильным, как дедушка. Буду тумаком валить быка. Он защищает нас. И о его могучих тумаках молва идет повсюду. Ичка. О, это такой мощный тумак. Что это за тумак такой, малышня? Нашего дедушки! И смотри осторожнее, а то схлопочешь! Думаю, даже его тумак меня не свалит. Сколько трусов так говорили, пока не получили. Один тумак, бац! Смертоносней, чем прыжок волка. Что ж, я не прочь увидеть этот тумак. Ха! Сейчас судьба настигнет тебя! Дедушка, тут еще кое-кто хочет твоих тумаков! Здравствуй. Да, я наделен невероятной силой, но об этом не стоит говорить. Если ты воин, выпьем меда у очага, Дрэнк. Поговорим о сражениях и поделимся мудростью. Ты ищешь мудрости? Не становись героем, как я. Эти тумаки – мое проклятие. Твои внуки и твое спокойствие пробудили мое любопытство. О, умоляю. Если я верно понимаю, куда ты клонишь, не стоит. Ха,
лучше уходи, пока тебе нос не разбили в кашу! Дети, прекратите сейчас же! Я этого не хочу! Я хочу получить этот тумак. Выдержат ли его мои кулаки? О, боюсь, нам обоим это не понравится. Пора тебе сдохнуть! О, так и день пройдет. Только потом не жалуйся. Мы оба будем разочарованы. Я так устал. Так и день пройдет. Я так устал. Только потом не жалуйся. Мы оба будем разочарованы. Вот, получай, как обещано, победа за мной и моим тумаком. О, снова победа. Боже, за что? Приходи, если захочешь еще раз испытать мою силу. Я-то точно не хочу. Эй, я вернулся. Ясно. Да. Печаль. Ну, с Богом! О, так и день пройдет. Вот, получай, как обещано, победа за мной и моим тумаком. О, снова победа. Боже, за что? Приходи, если захочешь еще раз испытать мою силу. Я-то точно не хочу. Эй, я вернулся. Ясно. Да. Печаль. Тебе конец. О, как и день пройдет. Только потом не жалуйся. Мы оба будем разочарованы. Я так устал. Получай, как обещано, победа за мной и моим тумаком. О, снова победа. Боже, за что? Приходи, если захочешь еще раз испытать мою силу. Я-то точно не хочу. Эй, я вернулся. Ясно. Ты... Да. Печаль. Все, хватит! О, я так устал. О, так и день пройдет. Ты побежден. О, это случилось впервые. Как же так? Не верю. Не думал, что это возможно. Мой тумак тебе нипочем. Раз так, ты получишь сокровища, что я накопил за много лет, благодаря своим тумакам и разбитым черепам. О, наконец я избавлен от своей славы и смогу жить обычной жизнью, как все остальные люди. Хвала небесам. Either send on to Angele and hate on him send on Maran Fultum. Thomas, mein Bruder hat es tun und Elie.
сокровища. Его тумаки принесли ему море богатств. Детки скопили добытое у тех, кому достался тумак. Мне пора. Удачи. Эйвор, так ты рассидаст. Хочешь?
Все на сегодня. Ждут.